Приветствую, мои любимые зрители! И сегодня мы будем готовить простой супчик из баклажан. Пару дней назад мы ездили с папой на рынок, и я купила там помидоры, баклажаны, кабачки. И теперь можно хоть что-то приготовить. Итак, для супа нам понадобится, как я уже сказала, помидоры, картошка, лук, морковка, но у меня нет морковки, баклажаны и сметана, но у меня нет сметаны. Вообще-то нам нужно добавлять сметану, но я уже буду делать из того, что есть. Итак, с чего начнем? Все по порядку. У меня кастрюлька литра, наверное, на 3. Вот такая вот кастрюля у меня. И у меня есть из чего приготовить бульон. Вот мы что-то тут брали куриное. Я сейчас положу и помою это все под краном. Я достала с морозилки. Еще все холодное. Ой, подождите, оно, кажется, прилипло. Думала, не отлеплю. Прилипло к тарелке. Этого вполне хватит на бульон, чтобы наш суп был вкуснее. Но можно просто на овощном бульоне. Не обязательно делать куриный, говяжий и так далее бульон. Можно просто на овощах. То есть мама с бабушкой готовили всегда суп из баклажан. Это один из моих любимых супов был в детстве. Но они готовили немножко по другому рецепту. А этот рецепт я посмотрела в интернете. И вот решила вам показать и сама попробовать. Так, я буду останавливать, как всегда, съемку, чтобы сильно вас не задерживать. Потому что это все надо помыть, синенькие помыть. Помидоры помыть, потом еще лук порезать. Буду тут плакать полдня, так что я буду останавливать. Смотрите, друзья, что мы будем делать? Я сейчас поставлю, чтобы закипал бульон, да, варился. Закипала вода, варился бульон. И тем временем я порежу лук, обжарю лук с баклажанами и помидорами. И потом это обжаренное кину в суп. Вот, и в момент обжарки овощей мы добавляем сметану. Но так как у меня сметаны нет, то добавлять я ее не буду. Понятное дело. Вот. Ну, естественно, картошку. У меня 3 штуки. Я не знаю, наверное, на такую кастрюлю будет мало. Ну вот, что есть, то есть. Мы теперь готовим из того, что есть. Это я выкидать не буду, очистки буду кидать. Смотрите, значит, у меня 2 такие крупненькие, а 1 маленькая. Ладно, пойду я помою и поставлю бульон вариться. А вы смотрите меня дальше. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Вот так. У меня гром начинается. Бульон уже кипит. Я не знаю, слышно вам или нет. А мы будем резать картошку. Итак, картошку надо резать мелко.
Лучше, конечно, кубиками. Не знаю, сейчас получится так мелко или нет, как по видео. Но в любом случае вы строго меня не судите, потому что я не повар, я поваренок. Поэтому прошу строго не судить. Я думаю, смотрите, вот так половинку порезать, а потом на 3 части половинку, да, и вот так. И будут сейчас кубики мелкие, как по видео. Предварительно, прежде чем записывать это видео, я посмотрела обучающие уроки. Ну, вот так будет нормально. Да, да, вот так, точно, как по видео. Так что вот так мелко будет. Я хотела вот так меленько. Ну вот и остальные 2 штуки точно так же порежу. Вот я заварила себе чайку. Буду похлебывать немного мятного чая с лимоном и медом. Ну, похлебывать я буду за кадром, потому что процесс приготовления у меня долгий. И чтобы хоть как-то его разнообразить, успокоить свои нервишки, я буду попивать мятного чаечку. Тарелочку взяла маленькую, поэтому я порезала только, получается, половину из картошки, которая у меня есть. И сейчас ее отнесу. И дальше буду резать. Вот, смотрите, как мелко получилось. Здесь 1,5 штучки. И еще 1,5 штучки порежу. Сейчас мы будем резать баклажаны. Но по идее мы должны вначале резать лук. Да, мы должны порезать лук. И начать его жарить. Потом добавить баклажаны. Однако в связи с тем, что я плачу по полдня после лука, я порежу вначале баклажаны, потом помидоры, а потом уже лук. Ну, что делать, как быть? Смотрите, баклажаны мы помыли. И сейчас обрежем хвостики. И вот здесь, да, спереди и сзади обрежем. Итак, ну, порежем, конечно, их мелко. Где-то, я думаю, ну, в общем, сейчас покажу. Сейчас я вам покажу, потому что я там думаю, вам будет непонятно. Смотрите. Смотрите, вот так, значит, делим на 3 части, да, а потом вот так разрезаем. И таким образом у нас будет мелко порезано. Поняли?
Я заметила, что в кадре какой-то сделала я большой свет. Надо вот так потемнее, да? Представляете, в этом телефоне есть такая функция, что когда темно, можно делать посветлее. Ну, в общем, посмотрим, что оно получится. Итак, режем. Вот так. А то меня, наверное, было там не видно, да? Ну, вот такими, я думаю, кусочками будет нормально. Угу, пошли более крупные кусочки. Значит, еще раз вот так режем. Ну, в принципе, я думаю, все знают, как резать баклажаны. А потом мы их будем жарить вместе с луком и помидорами. Ну, у кого есть, конечно же, морковкой. Вот дальше мы, получается, не разрезали не до конца, поэтому пошли крупные куски. Представляете, пока я их порежу, там картошка вся превратится, не знаю, там, например, если ее переварить, она же превращается как пюре. Короче, картошка превратится в пюре. Поняли? Ну, режу я все медленно, поэтому что есть, то есть. Что ж делать? Хорошо, хоть так могу. Папа вообще овощи резать не умеет. Даже картошку чистить не умеет, представьте. Так что такое страшное представить. Как можно за 60 лет не научиться чистить картошку? Если вот так синенький перевернуть, то более мягко режется, кстати. Так что смотрите, кому как удобно, у кого какие ножи. В общем, супчик будет шикарный. Я думаю. Плохо, что еще перца нет. В принципе, смотрите, с одного много получилось.
А я хотела их 3 резать. То есть у меня еще 2. Возможно, я 3 не буду резать. Возможно, я порежу 2. Ну или 3 посмотрю. Там, мне кажется, куда 3. 2 порежу и все. Угу. Да, 3 я оставлю для того, чтобы жарить. Я еще люблю жареные баклажаны. Да, конечно, 3 штуки не надо. Вот, у меня получилось 2. 2 и вот целая гора. Итак, дальше что? Дальше мы режем помидоры. Сейчас. Штуки 4. Они придадут супу нужную кислинку. Так, что-то тут уже натекло. Хотя я достала их с холодильника. Уже томат какой-то получается, а не помидоры. Так, 2, 3. Три помидора и 4 квашня, а не помидор. Ну ладно. Так, сейчас я их помою. У меня тут стоит тарелочка, в которой мыть. И порежу. Сейчас все затечет тут. Весь стол будет в помидорах. Ну ладно, что ж делать. Зато суп будет вкуснее. Угу. Что-то тут мне все мешает. Куда же это все убрать сейчас? Помидор в виде томата я уже порезала. Осталось 3 нормальных. Так, мы сейчас режем. И уже идем готовить лук, синенькие баклажаны, да, и помидоры. А суп там уже, я представляю, картошка там уже вся расквасилась. Надо его отключать, наверное, пока я это все сделаю, потому что мне еще лук чистить, резать, плакать, сидеть. Поэтому это тоже надо учитывать, такие моменты, что это долго. Так что суп я свой отключаю. Вам это делать будет не нужно, потому что вы же все быстро порежете. У меня здесь уже все затекает. Ну,
Ну, помидоры, наверное, надо резать мелко, чтобы их побольше было. Может, я как-то их неправильно режу, что все затекло в соке. Не знаю. Подскажите, друзья, кто знает такой момент. Ну, жарить минут 10, да, и потом, когда кинем в суп, тоже минут 10, поэтому сейчас его иду отключаю. Ой, блин. Вся кухня мокрая будет в помидорах. Сладкие. Смотрите, сколько получилось. Все, я здесь немножко приберусь и начну плакать от лука. Давайте еще. Угу. Съедим. Вкусно. Итак, 4 луковицы. Как я это выдержу, я не знаю. Ненавижу резать лук, потому что всегда плачу, всегда неприятно. Я уже пошла суп отключила, потому что я режу долго, все делаю долго. Так, или вообще не дышать. Носом не вдыхать. Давайте я уже его, пускай крупно порежу. Но зато не буду сильно плакать. Ну, поверьте мне, друзья, лучше плакать от лука, чем от несчастной любви. Ой. Сейчас. Боже, а их еще 3. Три штуки.
Так что не буду я вас мучить. Представьте, вот так 3 штуки еще резать. Ой, блин. Все. Итак, продолжаем варить суп. И второй этап заключается в том, что мы сейчас будем жарить лук, баклажаны и помидоры. Ой, так наплакалась, вообще ненавижу резать лук. Это просто ужас. Надо искать какие-то способы, чтобы не сидеть, не плакать полдня, потому что готовить-то надо. А как готовить, если плачешь? Непонятно. Поэтому тоже, конечно, время занимает. Так, наливаю масло постного. Не знаю даже, где я потеряла ложку. Надо будет искать ложку. Ложка? Ау, где ты? Ладно, давайте я быстрее уже избавлюсь от этого лука. А то он мне мешает. Итак, обжариваем 10 минут. Все-таки пойду помою я, наверное, другую ложку, так как той нету. Угу. Ага, пусть жарится. Сейчас мы его помешаем, распределим в большие сковородки. Пошла искать ложку. А ложка наша была на другом конце стола. Я даже не помню я, когда ее туда положила. Дальше мы добавляем помидоры. Сейчас еще помешаю наш лук. Который заставлял нас плакать. Так. Да, он уже готов, поджарился. И отправляем помидоры. Поджарим сейчас помидоры и добавим синенькие. Или баклажаны, как их еще называют.
Мгм. А это ведь может быть и отдельным блюдом, кстати, друзья. Я подумала. Суп отдельно, а синенький отдельно есть, да? Но все же я хотела сварить этот суп. Так. Красота. Так, и обжариваем тоже где-то минут 10. А потом кидаем в суп. Сейчас я вам покажу. Вот наша прелесть. А вот суп рядом стоит. И как туда перекидывать? Вот представьте, вот это по одной ложке кидать. Я уморюсь. М. Вот наш суп. Итак, пойду мешать. И посолить же надо. Так. Сейчас, пока это все прожарится. У меня маленький огонек. Поставлю побольше, чтобы все сгорело, да? Чтобы все нафиг сгорело. Казалось, И минутное помешаю дело, это да? все. А? Казалось, минутное дело. Какое? Вот это свернуть. А, понятно. Ты там по поводу огорода, а я тут полдня суп варю. За скольких? Ой, лучше не спрашивай. С двух. Где-то так. Я что хочу делать?
И что это меняет? Ну, меняет мое понимание, сколько надо готовить суп. Ну так это у меня так долго, у людей быстрее. Ну, ты ж новичок. Понятно. Понятно, что папе ни хрена не понятно. Ну ладно. Раскалилась ложка до предела. Ну, сейчас буду скидывать это все в суп. Оно ж уже пожарилось немного. Сейчас буду как-то перекидать. Главное, чтобы не на себя. Итак, второй этап. Беречь Дашу. Да ты что? Понятно. Итак, второй этап продолжается. И я уже сижу на кресле, потому что нет сил стоять. И буду как-то перекидывать со сковородки в суп. Что оно будет? Нет, это, мне кажется, все равно надо как-то поднимать и тогда уже перекидывать. Как я хорошо сижу в кадре, это обалдеть. Это просто что-то. Ну ладно. Вот так, по ложечке, по ложечке. И постепенно перекидываем в суп. Но вы-то так не будете делать, вы сразу возьмете сковородку и поднимете и перекинете. Поняли? То есть у вас такой проблемы не будет. Я просто не знаю, как я могу поднять эту сковородку и потом ее как-то еще не на себя не перевернуть, да? Поэтому как-то так. Ой, тут еще кидать и кидать и кидать. Так что я, пожалуй, остановлю. Итак, кинула я эту всю кастрюлю и сейчас доведу до кипения, потому что это как бы получилось на две части, да, суп варю. Первая часть это когда просто курица с картошкой, и вторая часть это когда я уже кинула
Синенькие. Густой такой получился. Я думаю, что нужно добавить кипяченой воды и соли. Еще соли добавить. Сейчас. Это папа сказал, что Дашу надо беречь, я понимаю, и привез мне кресло. Так, закипел чайник. Я буду сейчас заливать его содержимое в кастрюлю с супом. Главное, чтобы не на себя. Так. Да. Немножко все-таки на себя. Ну, ладно, он не совсем, не до самого-самого кипятка. Так. Я уже испугалась, что сейчас будет все кипятки. Ну, в общем, я не знаю, как его донести, поэтому я думаю, что надо поставить на столик, на стульчик, а потом уже дальше. Стулья говорю. Я как чувствовала, что до самого кипятка делать не надо. Вот не надо делать кипяток, потому что я немного разлила на себя, на плечо. И плечо как-то горит сейчас. Так что надо, конечно, с кипятком очень-очень аккуратно. А ты и так никто замуж не берет. А со шрамами тем более. Ой. О. Испугалась, что мимо будет.
Фу, выжила этот раз. Так. И получилась полная кастрюля. Ну что, пусть доводится до кипения, да, чтобы как-то эта вода соединилась или как. Угу. 1,5 литра вот я вылила. И там еще было, то есть тут более 3 литров. Ух ты, какой красивый суп. Наверное, я вам сниму отдельный обзор, как я ем этот прекрасный суп. Потому что вы уже утомились, наверное. Да? Сколько я снимаю. Ну-ка. Да. Есть его можно. Давайте я, наверное, вам покажу кастрюлю и уже отключаюсь, да? А отдельное видео сниму, когда приступлю к трапезе. Потому что это уже будет длинное такое видео. Поэтому давайте так поступим, наверное. Тебе холодную воду надо? Зачем? Газировую, попить охладиться. Да не знаю. Наверное, нет. Ну, если захочешь, вот. Хорошо, спасибо. Ну вот, получился хороший суп. Вот Так и что отдохну, потом буду кушать. хорошо. Угу. Вот и хорошо. Вот, вот. Вот. Что? Вот, блин, я утопила ложку в супе. Обалдеть. Утопила ложку в супе. А так как он кипяток, да и вообще как теперь доставать? Ну ладно. Так что знаешь, что там ложка на дне. Кошмар. Это я что-то заболталась, отвлеклась. Да нет. Ну сейчас. Ладно, ничего страшного. Знаешь, когда там ложка, Что? суп становится Вкуснее. вкуснее от того, что ложка на дне. Как это? Да, говорят так, да. Ясно. Ну ладно. Вот это вообще. Никогда такого еще не было. Чего только не бывает. Ну ты ко всему относишься спокойно, а я расстроилась. Понятно? Понятно. Понятно. Итак, последний штрих. Главное теперь, чтобы телефон не утопить в супе. Вот так выглядит суп. Да, деликатес. С телефоном за 5000 гривен. Так что я не знаю, как вам показать, друзья. Вот. Все, сейчас я пойду отдыхать, а потом я покажу вам, как я буду кушать этот суп. Ну, какой он получился, вкусный, невкусный. Надеюсь, что хотя бы съедобный. Со вкусом металлической ложки.
Ну вот так я в последний день лета сижу тут полдня на кухне, готовлю суп. А зато окунулась в детство, как мама с бабушкой готовили. Не, ну они немножко другой рецепт готовили. Там еще перец надо, томат надо, а у меня нет ни томата, ни перца. В общем, у меня свой. Будет суп. Ну, с ложкой точно ни мама, ни бабушка не варили. Ну, короче, вы поняли. Вот так. Друзья, я пришла дегустировать свой супчик. И, конечно, как и обещала, сниму обзорчик, что получилось в итоге. Вот. Самый настоящий суп со вкусом курицы, да, то есть куриные. Крылышко вот мне попалось. Ну и по вкусу сейчас скажу. Сейчас опишу вкус. Теперь я поверил. Так, а теперь мы будем пробовать суп. Вот так камеру поставила, что вам не видно, как он выглядит. Но я уже немножко сняла. Думаю, хватит. Ну, мне, конечно, еда часто бывает не соленая. Мне кажется, мало соли. Ну, это не проблема. Можно добавить. А так, в принципе, есть можно. Да, красиво, конечно, все порезано. Как у мамы. Ну и рекомендуют, чтобы суп настоялся. Ну, у меня так час так точно, наверное, стоял. Я когда обучение смотрела, там сказали минут 20, чтобы настоялся. Вот сейчас удобно. Все можно по ютубу смотреть и учиться. Возможно, и у меня кто-то будет учиться. Но название там супер какого-то повара я не претендую. Да, то, что надо, друзья. Последний день лета я приготовила. Ладно, все равно вкус я вам не передам. Вот, ну вы, короче, поняли, что все сварено хорошо. То есть не переварилась картошка, как я думала, там будет пюре, пока это все резала. Как бы все нормально, овощи сваренные, картошка, все окей. А сейчас мы еще попробуем кусочек мяса. Угу. Вот, тоже окей. Мягкое от костей сливает, нормально. Все, спасибо за внимание, пока.